Привет всем! Сегодня у нас ролик про Турцию, про курорт Сиде. Итак, почему вдруг такая тема? Наступила осень. Это конец сентября. У нас случился в Каринтии на озере случилась осень. Соответственно, захотелось немножко продлить лето. И мы решили продлить его в Турции. Почему именно в Турции? Ну, лететь недалеко. И по тому, что мы увидели в интернет, там в Турции, в Сиде, должно было быть солнечно и тепло, море должно было быть теплое, ну и так далее, так далее, так далее. То есть такое подходящее место. И до этого мы в Турции не бывали, решили слетать, посмотреть сами, так ли там хорошо в конце сентября и в начале октября. О чем я и делаю подробный отчет. Итак, мы полетели. Цель Анталия, аэропорт Анталии. Оттуда трансфер на автобусе до Сиде. Вот такой был план. Мы купили путевку, погрузились в самолет. Это Сан Экспресс. Это турецкие такие линии чартерные, которые доставляют всяких европейцев на турецкие курорты. Ну, обычный полет. 2,5 часа от нас. Потом на автобусе 1 час от Анталии до Сиде. Дорога, как видите, совсем нормальная, по 2 полосы в каждую сторону. Ну, то есть вот без проблем. Вот по приезде мы увидели то, что нам предстоит. Море, пляж, променад. И слева, за этими пальмами, находится наш отель. Я в этом ролике подробно расскажу про все вот эти составные части. Итак, отель наш находился в 3 километрах от Сиде, от старого города, вот этого полуострова. Это по променаду 50 минут неторопливым шагом. Дальше смотрим. Пока котятки будут играть, я скажу, о чем будет этот ролик. Вообще про Сиде я планирую сделать 3 ролика. Вот в этом первом будет климат, пляж, море и променад. То есть самые главные вещи, зачем мы и едем. Во втором ролике будет про экскурсионную, культурную программу, там прогуляемся в Сиде, что там можем увидеть, чем заняться. И третий ролик будет про шопинг. Ну, шопинг своеобразные, турецкие сладости. Вот 3 ролика предстоят. Итак, 26 градусов. Это у нас 18:52, без 10 7. В 7 вечера будет темно. То есть я снимал это уже сумерки, через 10 минут будет темно. Вот это 26 сентября. Итак, какая погода нас ожидала? Мы были там 11 дней. Вот 10 дней из 11 была вот такая погода. То есть чистое небо, солнечно, тепло 28 до 32 днем, ночью 20-21 градус. Ну, в общем, очень комфортно. Ночью вот 20-23, днем 28-32. Вода с утра, наверное, 25, днем она 26 градусов стабильно. То есть мы приехали в самое настоящее лето. Что дальше? Дальше у нас следующим параметром будет непогода. Вот 1 день у нас выпал. Из 11 дней 1 день у нас выпал. До обеда было вот так. То есть поднялся ветер, какие-то тучи. После обеда зарядил самый-самый настоящий ливень. Ну, я считаю 1 день из 11. Вот, 1 день из 11. Это очень хороший результат. Ну, тем более для конца сентября и начала октября. Вот, видите, такого ветра, чтобы вот такие волны были. Вот эти волны уже мешают купанию. Таких волн больше не было. Ветра сильного не было вообще. То есть там удивительно безветренно всегда. Ну вот этот 1 день с дождем и ветром прошел. А дальше было вот так, как мы видим. И такой прогноз, вот мы уезжали 5 числа октября. Такой же прогноз был вплоть до 17 октября. То есть 28-32 и так далее. А теперь, что у нас с дном? Дно песчаное, заход плавный.
Но есть одно но, которому я посвящу такую значительную часть своего рассказа. В комментариях, когда готовились к поездке, было сказано, что есть какие-то камни в воде, которые нельзя убирать, потому что они какая-то там достопримечательность, какой-то там памятник чего-то, и они охраняются. Итак, смотрим, что за песок. Как видите, это не такой там золотой песок, как на Gold Coast, как на Солнечном берегу, как на в Римени. То есть это песок сильно попроще, он мельче, и там множество вот и ракушки какие-то, камушки. Вот смотрите, я приближаю. То есть качество песка такое, а по нему ходить можно. То есть ходить по нему босиком можно, не колешься. Но обязательно надо смотреть под ноги. А вот это правило действительно и когда ты на пляже на берегу, и когда ты в воде. То есть бегать как-то, не смотреть под ноги нельзя. Вот теперь смотрим. Видите, на переднем плане такие камни. А там дальше целая гряда камней. То есть вот на всем протяжении пляжа, который вот с космоса как бы он песчаный, по карте он тоже как бы песчаный, на самом деле есть камни. То есть мешает ли это отдыху? Нет, это отдыху не мешает. Почему? Потому что есть фарватер, вот ты, если будешь не торопиться, аккуратненько, спокойненько выяснишь, как и где заходить, то ты найдешь себе тропинку, свой фарватер. Не в этом месте, видите, в этом месте надавной такой пирс сделали, потому что там просто в воду нет нормального захода. Но у многих отелей, на многих участках вот этого бесконечного пляжа заходы есть. Но это такие заходы, где категорически нельзя там разбежаться и вот нырнуть головой вперед там в воду. Нет, здесь категорически так делать нельзя. Потому что или ноги, или голову, что-нибудь переломаешь себе. Поэтому, не торопясь, на ощупь, я потом себе такие метки засек, где можно, вот если я пойду вот так, то я спокойно по песку зайду и буду купаться. Следующая проблема – это места под солнцем. Вот видите, это день, это до обеда. Вот до обеда, в нашем случае, в нашем отеле, если ты не приходил до 9 утра с полотенцами, чтобы занять себе место, ты оставался без лежака. И эта проблема, я бы сказал, практически повсеместная. То есть после 9 прийти и рассчитывать, что ты там лежак и зонтик будешь иметь, очень наивно. Иногда даже в половину 9 было уже поздно. То есть народ, как очнется, еще до завтрака, до того, как почистить зубы, бежит с полотенцами на пляж и занимает лежаки. При этом те, кто живет в отелях на первой линии, вот мы жили в отеле на первой линии, у нас была некоторая гарантия. Вот если ты не будешь долго спать, а вот сходишь, займешь себе место, то у тебя лежак, зонтики будет. А те же, кто находится там на второй, третьей линии, где у кого нет гарантированных таких отельских мест на пляже, зоны, принадлежащие отелю с лежаками и зонтиками, у тех на самом деле проблема гораздо серьезней. Есть некоторые зоны там, куда принадлежат там ресторанам или общие какие-то, где за плату можно лечь. Но желающих гораздо больше, как правило. Поэтому очень многие остаются без лежака зонтика, приходит кто-то на полотенцах, кто-то на лежаке без зонтика, то есть как-то устраиваются. В этом плане отель на первой линии, конечно, он позволяет во многом этих проблем избежать. А там все-таки, приезжая вот в Турцию на пляж, это важно. Дальше мы идем по променаду. Вопрос денег. Пожалуйста, банкоматы. То есть какие-то деньги заранее менять не надо. Мы вот разменяли, нам они практически не понадобились. То есть мы их потратили потом на турецкие сладости. Это будет в третьем фильме. Вот видите, на первой линии есть вот такое диковатое строительство. Вот. Это лантана и бугенвилля, типичные там кустарники с цветами. То есть деньги там особенно не нужны. Вот в Турции настоящий, вот честный, абсолютно all-inclusive.
То есть мы фактически могли, приехав в Турцию, не потратить ни одной копейки наличных денег. Ну, вот мы потратили в магазине, купили сладости, а мы потратили за вход в амфитеатр какое-то количество там турецких лир, и мы заплатили 2 раза таксистам. Вот в принципе, если ты сидишь в отеле, то денег тебе дополнительно не надо вообще никаких. То есть там напитки, алкоголь, все по-честному. Ну, мы сталкивались в других странах и там в круизах, например, с all-inclusive, которые на самом деле не были all-inclusive. Смотрите, это кошачьи домики. Вообще там очень при каждом отеле несколько кошек. Кошки там везде. Вот этот променад, он участками занят вот такими кошачьими семействами. Их подкармливают, отель их кормят, что-то им дают гости, туристы. Вот. Есть собачки кое-где, вот видите, домики везде их. То есть в этом плане с кошками там все нормально. Мне это понравилось, что такое, в общем-то, нормальное отношение. Итак, что еще сказать? Значит, нам обошлось все это удовольствие. Мы пробыли там 11 дней. Вот с перелетом, с трансфером и с проживанием all inclusive мы на двоих заплатили 2700 евро. А есть вариант заплатить сильно меньше. Есть вариант заплатить сильно больше. То есть у нас попадались предложения там по 14 тысяч евро на те же там 11 дней. И попадались предложения по 1200 евро. Ну вот на двоих комплект на те же 11 дней. А мы выбрали вариант вот этот 2700, который оказался комфортным. Вот смотрите. Надписи на 4 языках везде. То есть владение русским языком достаточно, чтобы в СД не пропасть, чтобы чувствовать себя абсолютно комфортно. Мы общались чаще по-немецки, мы были с немецкой группой и от немецкого туроператора. Как-то вот по-немецки говорят вот официанты, всякая обслуга, абсолютно все. А по-русски говорят очень многие. На рецепции есть там девушки, которые говорят по-русски. В магазине мы приехали в молл, там в магазин, где продают вот эти турецкие сладости, которые очень вкусные на самом деле оказались. Вот там тоже была девушка-менеджер русскоязычная. То есть с русским языком никаких проблем, все очень четко. Значит, в другом ролике, в следующем, я расскажу, что там делать, помимо того, чтобы загорать, купаться, кушать и спать. Вот этот променад, он тянется до Сиде. Там есть очень много возможностей просто куда-то свернуть, где-то остановиться. Какие-то рестораны дополнительные мы не пользовались ничем. То есть того, что было в отеле, вполне было достаточно. Кстати, про отель я расскажу вот в следующем ролике подробно. То есть этот отель я расскажу, что, как. Отзывы были самые разные. Вообще смотреть на отзывы, читать отзывы, с одной стороны полезно, а с другой стороны они дезориентируют. То есть соседними отзывами будет один там восторженная пятерка, как все великолепно, другой будет единица, как все ужасно. Но что-то полезного в отзывах почерпнуть. Вот мы смотрели, например, вот качество пляжа, заход в воду и так далее. Вот у нашего отеля несколько комментариев было про камни. А в других отелях, которые вообще нет захода, и там люди отдыхают, вот люди пишут комментарии не про камни, которые им не дают купаться, не про то, что у них лежаков там не хватает. Нет, они пишут, что вот салаты там какие-то, и вот эти салаты им не очень понравились, потому что там слишком много уксуса было. Вот такую ересь пишут. Что сказать в целом про отдых, который у нас там вот состоялся? Мы были абсолютно довольны. То есть цель была продлить лето. Значит, погода на пятерку, на твердую пятерку. То есть из 11 дней выпал один день. Это значит, что вот конец сентября, начало октября, где-то до середины октября даже никаких сомнений, никаких проблем. Будет тепло, солнечно, вода будет теплая, то есть будет лето. Что касается пляжа.
Вот, Сиде. С пляжем есть некоторая проблема. То есть требуется быть внимательным. Вот если ты будешь внимательным, то есть не дурковать, а заходить нормально, спокойно в воду, глядя под ноги, все у тебя будет хорошо. Скоро ты найдешь свою дорожку, свой фарватер и вообще без всяких проблем будешь купаться. Те, кто там режутся, бьются, ну, мы такое наблюдали, тут же там персонал давай им спиртом там все это протирать, да какие-то повязки накладывать. Ну, это люди, которые просто элементарно не соблюдают элементарных предосторожностей. То есть вот надо понимать, что пляж тут не идеален, он не на пятерку. То есть пляж это некоторый вопрос. Что касается променада. Променад великолепный. Вот смотрите, вот этот вот к all-inclusive честному турецкому. На пляже это все бесплатно. То есть ты берешь все. Вот у нас в нашем отеле были холодильники, стояли там перед выходом на пляж. Пожалуйста, воды бери сколько угодно. В номере там пиво бери. Я на пляж пиво брал. Ну, то есть вот все по-честному. Значит, променад великолепный. То есть хорошо организованный. Такой поддержанный, ноги нигде там не собьешь, все очень ровно, гладко, кошки тебя развлекают, кругом полно зелени, то есть есть где побегать, есть куда сходить, ну, для какой-то физической нагрузки тоже есть все условия. Мы ни на какие экскурсии не ездили, но там возможность есть. В отеле есть некоторая анимация, некоторая развлекаловка, но это на любителя. То есть, вот смотрите, это будет в следующих роликах, будет вот Сиде с амфитеатром, ну, туда обязательно стоит сходить, потому что в такие руины в хорошем состоянии. Очень все поддержано, все культурно, посмотреть на эту старину, они все это сохранили, все это не было разрушено, сильнее, чем время его разрушило, поэтому, ну, некоторая экскурсия в Сиде будет. И молл. Вот в этом молле мы на такси туда приехали ради покупки сладостей. Тоже, пожалуйста, кто увлекается вот такими делами, шопингом, хотя вот смысла в этом нет уже сегодня никакого, но тем не менее, кому нравится, имеет возможность. Ну, вот эти вот всякие сладости, их тут же делают, тут же, ну, они не дешевые, это там порядка 30 евро килограмм стоит. Но это действительно очень вкусное. Мы с собой взяли вот в качестве сувенира из Турции, набрали вот этих не очень полезных вещей, но очень вкусных. Так что в целом поездка в Сиде в октябре месяце имеет смысл. Но отель на первой линии вам в некотором смысле сильно в общем-то, улучшит ваши возможности для отдыха. Если не на первой линии, то у вас, ну, это будет дешевле, понятно, но у вас будут некоторые проблемы, которые могут быть неприятные, которые способны омрачить отдых. А так, в общем-то, Турция неожиданно понравилась. Возникла мысль, а почему мы раньше туда не ездили? Ну, теперь мы это поправим, будем резервировать заранее и продлевать себе лето. На этом все. Подпишитесь на канал, включите уведомления и успехов вам!